Я больше никогда не буду летать на самолетах после этого видео. Думаете, турбулентность это страшно? Ученый показал, что будет дальше. И это просто конец света в небе. Послушайте. Отдельно хочу обратить внимание на еще одно тревожное явление. Резкий рост турбулентности в атмосфере. Как человек, регулярно совершающий перелеты, я наблюдаю это воочию. И если вы часто пользуетесь воздушным транспортом, скорее всего, вы тоже почувствовали. Турбулентность стала возникать чаще, длиться дольше и заметно интенсивнее. Это следствие глубинных изменений, происходящих в атмосфере Земли.